Здравствуйте. У меня в руках граната зажигалка F1. Вот смотрим. Днище. Непонятные отверстия. Видим, что внутри газовый баллон с газом. Вот шов зажигалки гранаты идет. Заправочные отверстия. Вот. Такое. Дальше идет шов. Наверх. Вот отсюда идет огонь. Кольцо на палец. Название гранаты. Вот смотрим. Здесь кнопка. Вот. Здесь кнопка. Запала. Вот. Нажимаем. И музыка. Но не горит. Потому что пришло не заправлено. Вот. Отверстие разборное. Вот. Шурупы закручены. Вот такая вот зажигалка. Без регулировки огня. Корпус пластмасса. Не металл. Вот звездочка.